Das ist Thomas. Здравствуйте! Вы смотрите программу «Квартирный вопрос». Жить большими семьями нынче не модно. Но вот эта пятикомнатная квартира размену и продаже не подлежит. 3 поколения под одной крышей, а 4-е, подрастающее, частенько приезжает сюда в гости. Вот тут дружное семейство и собирается. Играют на гитаре, танцуют, поют. Все темпераментные, что называется, с огоньком. Поэтому идея устроить в этой гостиной камин напрашивается сама собой. Итак, в этой комнате будет гореть живой огонь. А рядом мы замешаем мебельный коктейль из неоклассики, добавим немного удобного рококо для бабушки и конструктивизма для молодого поколения этой семьи. Голос твой в тишине околдует меня. Я таким жарким огнем стану я до утра. И здесь уже 2 руками пошел. Как надо. 10 капель дождя у тебя на плече. Ты забыла свой сон, ты спешила ко мне. 10 капель дождя на плече у тебя. 10 капель любви, 10 капель огня. У кого еще такие старшие братья? Им 8-классник Саша и подпеть, и подыграть готов. Ему есть чем гордиться и чем дорожить. Братья хоть и выросли и давно имеют серьезные должности, Дима в риэлторском бизнесе, а Денис в гостиничном, но друг для друга время находят. Этому мама в детстве научила. И не только этому. Жизненный азарт и умение быть впереди тоже от нее. Конечно, на нее обращают внимание все окружающие, и мужчины, и женщины. Вот. И она, если в какой-то компании оказывается, она сразу заводила. То есть она может и на пианино поиграть, и там в караоке она поет, и еще... И толпу поднять. Толпу поднять? Не вопрос. Просто музыку Татьяна выбирает правильную, рок-н-ролльную. От Москвы до Ленинграда и обратно до Москвы. Ну и плюс она 2 раза бабушка и ездит на мотоцикле. От этого все вообще балдеют. Да. Все сразу впадают в ступор. Даже в ступор можно не впадать. Бесполезно. Эту даму просто так не догонишь. У Татьяны свои разрешенные скорости. Ей даже унылый московский трафик не помеха. Утром покупает, вечером продает. Руководитель отдела коммерческой недвижимости успевает больше многих расторопных риэлторов. С апреля по октябрь я передвигаюсь исключительно на 2 колесах, потому что на машине можно ехать и 2, и 3 часа. Занятие этим ничто другое не заменит. То есть, когда ты одна едешь какой-то путь, например, полчаса хотя бы, и действительно реально тебя никто не отвлекает, никто не сидит рядом, то вот это и есть, по-моему, счастье. Одиночество, да, такого вот, которого у меня в жизни очень мало. То есть я всегда с людьми, на работе, дома, всегда с людьми. И только за рулем вот этого моего дружка я сама с собой. Мне это очень нравится. Дома другая жизнь, семейная. Только самых близких у Татьяны 10 человек. Дети, внуки, родители. Кармен Михайловна и Владимир Исаевич. Друзей в этом гостеприимном доме вообще не сосчитать. У нас очень много друзей. Могут приехать люди из других городов, из Питера, из Киева, из Крыма. То есть наши друзья школьные, институтские, все здесь всегда встречались и бывали у нас. Многолюдный дом. Пол станцевали, просто станцевали пол. Все танцуют, поют. То есть такая традиция. Итак, мы находимся в центре притяжения этой 5-комнатной квартиры. Я, насколько понимаю, все самое интересное происходит здесь. Татьяна, давайте с вас начнем. Эту комнату, конечно, мы очень любим за то, что это действительно центр притяжения нашей семьи, потому что у нас здесь очень часто бывает много гостей. Есть традиции в семье, есть дни рождения каждого члена семьи, а так как нас Здесь много. отмечается. Да. Конечно, мы ставим огромный стол, еще приносим дополнительные столы, стулья, у нас очень много посуды. Тут бывает до 30 человек. Мы все помещаемся
размещаемся в этой Так. комнате. Ранее мы брали стулья на прокат или на 2 табуретки клали огромную доску специально обработанную, чтобы не поранить девичьи колготочки, да? И, в общем, и вот со временем мы обросли множеством посуды, вилок, ложек и так далее. То есть вот эта комната, она может вместить в себя неограниченное количество людей. При этом мы успеем и покушать, и выпить, и поиграть на потанцевать. гитаре, и потанцевать, да. У всех есть любимые музыкальные инструменты, и мы все поющие. Любите собираться в этой гостиной? Да, конечно. А где же нам еще собираться? Так, хорошо. Я вот смотрю, у вас гостиная удачно соединена с кухней. Да, это наш любимый проем, который никогда не закрывается, ибо у нас здесь, сразу скажу, никто из нас не спит. То есть это не чья-то спальня. У нас у всех есть свои спальни. Потом мы на этом диване любим все вместе сидеть, смотреть телевизор, какие-то фильмы, то есть тоже здесь такой семейный просмотр. Это вот именно общая комната, которая всем необходима в какой-то степени, да, есть у каждого своя комната, а здесь вот именно все друг с другом имеют возможность пообщаться. Но вы же такие разные, значит, у каждого из вас какое-то свое представление о том, как должна быть, о стиле, да, я не знаю, о цвете. Ну вот я люблю, например, красный цвет, да? Мама любит синий цвет, бабушка любит вот розовые какие-то такие, да, женские цвета. Сашуль, ты какой цвет любишь? Ну, синий, голубой. Вот, Саша у Тоже нас вот в маму. ближе к маме. Ну, опять же, я люблю какое-то такое хай-тековское все. Ну, вот, я не знаю, мама, наверное, тоже. Ну, я минимализм даже с 60-х мне, наверное, близко. А мебель. Вот я не люблю вот огромные кресла, мебель. Мне лучше, чтобы было больше свободного места. Ну хорошо. А вы люди любопытные вообще? Очень. Как, да? Хотели бы знать, что здесь будет, когда вы Хотели бы. придете? Да, вернетесь конечно, сюда? очень интересно. Интересно? Но я вам вот так прям сразу открыто сказать не могу, зато могу показать предмет. На самом деле сегодня их будет 2. Они намекнут вам на ваш будущий интерьер. Готовы? Готово. Смотрите. Оп. Вот Так. такая вот штуковина. И к ней прилагается вот такая. Да, скорее всего, это свет. Может, это потолок такой будет? Вау! А интересно будет, если вот свет, да, падает, видишь, все грани по-разному освещены. Ну, действительно, ну, не костер же разводить. Я думаю, что это связано со светом, с освещением, может быть, панели на стенах, может быть, на потолке. Ну, огонь-то тут при чем? Со светом связано. А, тепло-тепло? Огонь это свет. Неужели камины? Я боюсь предположить. Вообще. Бывают современные. Конечно. Газовые или что-то такое. Ну, вот, электрический, наверное. Ну, это вообще... Дело в том, что я огненный человек, и у меня есть малюсенькая дача. Малюсенькая дача. И когда я на нее вбегаю, первое, что я делаю, у меня нет там камина, конечно, я развожу огромный костер. Все, думайте, думайте и до свидания. До свидания. Оль, ну что, семья у нас сегодня просто потрясающая. Бабушка Кармен, Татьяна, мама, костры любит разводить. Доставим ей такое удовольствие. Добавим в интерьер огонька. Семья действительно большая, интересная, яркая. Очень хотелось бы собрать их всех вместе в одной гостиной, где для каждого будет свое место. Для бабушки кресло рококо, для мамы ее гостиные, классические диваны. Но самое главное, это все-таки камин, верно? Самое главное – это огонь в нашей камин. гостиной будет. Давай посмотрим, где. Так, эта стена получилась ну, вот таким самым ярким пятном в интерьере. На ней очень много всего собрано интересного. Верно, все самое интересное именно на ней. По центру стены мы располагаем импровизированный дымоход, который собираем как раз из тех панелей, которые Который мы мы показывали показывали. героям. Да. Так. Единственное изменение – мы выкрасим их в синий цвет. Я думаю, что не очень ожиданный ход будет для них. Мы располагаем там биокамин, который дает настоящее, реальное, теплое, зажигательное пламя, но при этом абсолютно безопасен, не имеет запаха. На этом же дымоходе мы располагаем телевизор, а с двух сторон от дымохода зеркала. И на фоне зеркал светильники. Это необычные разнокалиберные подвесы, которые будут немного смущать зрителей и добавлять интереса и пикантности этой стене. Дальше по обе стороны от светильников у нас шкафы-обманки. Эти шкафы будут сделаны из плексиглаза, внутри с подсветкой, и на плексиглазе будет принт книги. В этом и будет заключаться обманка на самом же деле. А в эти шкафы мы спрячем всю ту посуду, Которые некуда девать, и пускай все думают, что там стоят книги. да, и пусть все думают, что дело в книгах.
Кроме этого, у нас есть шкаф для гостей, которые приезжают к Татьяне со всей нашей огромной необъятной родины. Для гостей у нас еще и диваны предусмотрены, да? Где они смогут заночевать. Конечно. Цвет. Вот я смотрю, у нас прям синий линии по всему интерьеру. Прошелся синий. Дымоход, отделанный панелями, выкрашенный в синий цвет, поддержан синим карнизом и синим высоким плинтусом. И синими же подушками. Но мы добавим еще красный. Дмитрию понравится, старшему сыну. Да, также на стене у нас большой постер, который объединяет в себе все цвета, которые мы используем в интерьере. Да, очень интересная идея. Я думаю, что всем членам нашей семьи понравится. Давай начинать? Давай. Квартирный вопрос берется за переделку гостиной в пятикомнатной квартире семьи Седовых. Шаг первый. Избавляемся от мебели. Теперь снимаем всю прежнюю отделку. С пола убираем щитовой паркет и все то, что под ним. У нас запланирована встроенная мебель, а значит нужны ровные поверхности и прямые углы. Мы штукатурим все экологичной гипсовой смесью. Старые деревянные рамы давно рассохлись, нужна замена. Ставим новое пластиковое окно с 5-камерным профилем и 2-камерными энергосберегающими стеклопакетами. Боковые створки у него поворотно-откидные, а центральная – сдвижная. Когда у окна встанет диван, проветривать комнату будет удобно. Ручка 1 на 3 створки. Переставляется. На время ремонта закрываем стекла бумажными жалюзи. Переходим к выравниванию пола. По поверхности раскладываем полиэтиленовую пленку и фиксируем по периметру демпферную полиуретановую ленту. Теперь засыпаем керамзитовый песок. Такая сухая стяжка удобна, когда перепад по уровню в разных частях комнаты слишком большой. В этой гостиной разница местами доходит до 6-7 сантиметров. К тому же керамзит послужит дополнительной тепло- и звукоизоляцией. Получившуюся подушку разравниваем и закрываем гипсоволокнистыми листами. Соединяем их с помощью клея и саморезов. Далее по плану гипсокартон. По краям потолка сооружается короб для встроенных светильников. Выстраивается декоративный дымоход для камина. Переделка идет по плану. Дымоход декорируем объемными гипсовыми панелями. Каждая размером 40 на 60 сантиметров. Монтируется как керамическая плитка, только клеящий состав на основе гипса и клея ПВА. Это не окончательный вид панелей. Позднее будем их красить вместе со стенами. Но прежде все тщательно шпаклюется полимерной пастой. Заниженную по периметру часть потолка отбиваем карнизами. Их 2. Один ступенчатый по форме, другой высокий с классическим рельефом.
Займемся цветом. Английская краска винил-мат на водной основе обладает грязеотталкивающими свойствами. Основной оттенок нейтральный, называется дамасский шелк. Другой акцентный, средиземноморский синий. Оба из коллекции британских дизайнеров, вновь открытые герои. Следующий этап – пол. На шумопоглощающую подложку из полиуретана укладывается дубовая паркетная доска под лаком. Рисунок укладки – палуба. Стыкуются плашки при помощи механических замков. Они покрыты толстым слоем воска, что предотвращает скрип. Теперь двери. У нас их две. Обе российского производства. Сначала устанавливается смежная с коридором. В качестве покрытия износостойкий и фактурный кортекс. Современный материал, имитирующий кору дерева. Наличники телескопические, фиксируются без гвоздей и шпилек, простым защелкиванием. В комплект итальянские ручки из коллекции Nature, посвященные природе и природным явлениям. Вторая дверь совсем другая по конструкции и со стеклянными вставками. Крепится на верхнем направляющем профиле. Дизайн рамы и наличников тот же. Гостиная начинается с дверей. В нашем случае конструкция распашная, что придает интерьеру парадности. В остальном же все лаконично, без каких-либо декоративных элементов. При этом полотно кажется объемным, благодаря тому, что оно не цельное, а состоит из частей. Ручки, они соответствуют дизайну двери. Такие же прямые формы, матовый хром. Называется эта модель Rain. Стало быть, авторов на ее создание вдохновлял дождь. Вон даже капельки по бокам читаются. Пол, он такого же оттенка, что и дверь. Цвет называется беленый дуб. И это венгерская паркетная доска. Верхний слой шпон дуба 4 мм, а сверху покрытие из акрилового лака с добавлением корундовой крошки. Оно делает поверхность прочной, и ее очень сложно поцарапать. И это важно, ведь нагрузки на полы в этой гостиной очень большие, потому что все от мала до велика в семье Седовых любят танцевать. Вот еще что. В гостиную можно попасть двумя способами. Не только из коридора, но и из кухни. Нам хотелось сохранить свободу передвижения между этими двумя пространствами. Поэтому мы установили вот такую межкомнатную перегородку с двумя раздвижными панелями. Что касается прозрачных вставок в панелях, то они сделаны из безопасного стекла. Оно называется триплекс. И если вдруг оно разобьется, то никаких осколков на полу не будет. Все они останутся на стекле. Ну что ж, мы продолжаем переделку этой гостиной. Ну а пока я хочу пригласить вас в гости к героям одной из наших прошлых программ. Давайте посмотрим, как они обживают свой новый интерьер. Семья Лисицыных-Барановых мечтала иметь дачу. Но папе, маме, полуторагодовалой Веронике и ее бабушке приходилось довольствоваться типовой жилплощадью. Об этом наши герои и написали в «Квартирный вопрос». В ответ мы с архитектором Ольгой Сурковой устроили им дачную жизнь в отдельно взятой гостиной. Пространство поделили на диванную и библиотеку, причем граница прошла по выступающему ригелю, вид которого очень огорчал хозяев. В декоре сделали ставку на все натуральное – дуб, ковку, нежный оливковый цвет и льняной текстиль. Проходите. Ух ты! Ой, какая красота! Ну, красота, красота. Пространство, так что я думаю, будет в порядке все. Смотри, как вот интересно, Мягко. вместо обоев, да, вот Раскладывается, это да? Он Да, диван раскладывается, да. Смотри, как здорово сделали. Не бросается, Ой, не давит. где наша балка? совсем. Совсем не давит. Она Нависала буквально.
А можно подойти, так, к часам? Часы действуют, обычный механизм часовой, часы нарисованы сами на Здорово. стене. Классно. Да. Даже Всё, немножко да, вот ощущение всё. деревни. Загородный Да, дом, да. точно. Вот, дача, загородный Да. дом, дача. Не Очень город, здорово. не городской Нет, не город. такой, да, ощущение, Совсем да? ощущение города теряется, и вот как будто входишь, как будто здесь совершенно другое ощущение, другое место. Другое время. Другое время, да. Однако предложенную архитектором планировку Таня и Саша так и не приняли. Диван и стол переставили, как и привыкли, ближе к стене. Потому что у нас часто гости, вот и стол поставить так, чтобы можно было с этой стороны сесть, и когда гости приезжают, мы вот так вот поднимаем его. Да, диван. И здесь большое количество сразу может сесть. Здесь у нас садилось до 15 человек. К тому же теперь, с гордостью отмечают хозяева, буквально отовсюду можно любоваться нарисованными на стене часами. Делом рук художницы Татьяны Летто. Они нам послужили очень здорово на Новый год, потому что рядом с елкой именно эти часы смотрелись очень здорово. Вот еще у нас кресло красивое. Вот вместе с этим получился такой как бы Сказочный уголок. стиль. Здесь же, в этом сказочном уголке, живут и березовые пни, которые до переделки немало шокировали семейство. И вот один классический элемент, который точно будет в вашем интерьере, я вам готова показать. Вот он, собственно. Ух ты! Чем не классика? Близко к природе. Классика. Да? Точно. У нас было очень много советов. Советовали их выбросить, потому что это какой-то вообще непонятный атрибут. Однако, во-первых, на них очень удобно сидеть. Вот такая. Вот, во-вторых, мы один пенек поставили в коридоре, и и ребенка одеваем, да. Мы на них чай пили, кофе, когда вот стол неохота передвигать большой. Поставили пень, сюда чашечки. Вот очень даже мы используем. Еще одна уютная зона – деревянная скамья с кованой спинкой, к которой обычно прилагается вид из окна и хорошая книга. Все это особенно ценится хозяйкой. Это мое самое любимое место, можно сказать, Когда в она этой приходит комнате. с работы, она ложится на эту лавочку, кладет кучу подушек. Нет, не кучу подушек. Ну, Пару подушек да, под пару голову, подушек. и все. И больше ничего не надо для счастья. Накрывается пледом и смотрит телевизор. Идею с лавочкой у окна супруги планируют повторить в детской, которая вскоре будет служить уже 2 девочкам. У маленькой Вероники вот-вот появится долгожданная сестричка. А еще Таня и Саша все-таки купили дачу. Именно туда и переехали дровишки из их дачной гостиной. Такое ощущение, что нам подарили маленький такой цветик, где можно отрывать лепестки и загадывать желания. Взрослые, они, когда взрослеют, они теряют ощущение детства. Поэтому получается, что они не могут так удивляться миру. Иногда нужно устраивать такие встряски и возвращаться опять в детский мир. Верить в чудеса, получать сюрпризы, неожиданные сюрпризы. Всегда радоваться тому, что происходит в жизни. Квартирный вопрос переделывает гостиную для семьи Седовых. Конструкция нового стального радиатора трубчатая, сварная, рассчитана на российскую систему отопления. Из мастерской прибыла встроенная мебель. Первым делом устанавливаем системы хранения по обе стороны от камина. Каркасы и фасады из МДФ сверху шпанированы дубом. 2 дверцы со стеклянными вставками. У противоположной стены стеллаж для книг. Материалы те же, но дизайн отличается принципиально. Полки здесь открытые и расположены под углом в 45 градусов. Для единства композиции плинтусом отбили не только стык стен и пола, но и цоколи шкафов. И, наконец, камин. Его сделали на заказ специально для этой гостиной. Конструкция быстро и просто собирается. Портал вдвигается, дополняется топками и галькой. Заливаем топливо. Оно биологическое, на основе спирта. Мощность такого декоративного камина 5 киловатт. И он, если надо, с легкостью обогреет комнату до 35 квадратных метров.
Небольшие ниши, которые мы оставили между камином и шкафами, оформляются зеркалами. Полотна серебряные, толщиной 4 мм, сажаются на жидкие гвозди. На очереди свет. В потолочный короб монтируются 12 точечных галогенок с крашенными металлическими корпусами. Зона для чтения дополняется 2 бра из пластика и ткани белого цвета. Они закрепляются прямо к стенке книжного стеллажа. Ниши рядом с камином, как и планировали, подсвечиваем. 4 эффектных металлических подвеса из серии бит 2 разных форм. С оформлением каминной зоны. Надеемся, что огонь станет центром притяжения для всех поколений семьи Седовых. Ну и весь наш интерьер будет построен вокруг камина. Точнее, вокруг этого декоративного воздуховода. Мы оформили его 3D-панелями. Если вы помните, именно их мы показывали нашим героям в начале программы в качестве намека на их будущий интерьер. Но только тогда они были белыми, а теперь мы покрасили их в такой глубокий синий цвет, который является в нашем интерьере еще и акцентным. А теперь обратите внимание на карниз и плинтус. Они тоже синие, обрамляют всю комнату по периметру, даже огибают шкафы. И таким образом весь наш интерьер смотрится единым. Итак, камин. Здесь 3 источника огня, 3 топки. Каждая из них объемом 700 миллилитров. А одной заправки биотопливом хватает примерно на 3,5 часа непрерывного горения. Вот еще что. В качестве отделки камина используется черное глянцевое стекло. Благодаря этому огонь на его фоне смотрится ярче, ну и сам камин выглядит объемнее. Над камином будут современные центры притяжения. Это углубление для телевизора, а ниже мы установим DVD с функцией караоке. Наши герои очень любят петь, так что я думаю, им это понравится. По обе стороны от камина вот такие ниши. Мы их оформили зеркалами и таким образом хотели немного поломать правильный квадрат этой комнаты. К тому же светильники, которые мы повесили на их фоне, благодаря такому соседству, дают очень интересный рассеянный цвет. Форма плафонов завораживает. Дело в том, что британского дизайнера Тома Диксона на их создание вдохновили крыши индийских храмов. А ведь действительно похожи. Они латунные, а изнутри прокрашены золотой краской. Получается такое теплое, загадочное свечение. Их у нас 2. Один, правда, немного шире, но оба имеют вот такие необычные стеклянные вставки фасадов. Это своего рода обманки. На стекла методом ультрафиолетовой печати нанесены изображения книг, как будто за ними находится семейная библиотека. Но на самом деле это отделение предназначено для хранения посуды, которой в семье Седовых превеликое множество. Так что, я надеюсь, сюда все должно поместиться. Точно таких же 2 отделения в шкафу, который поменьше. А здесь можно хранить еще и одежду. 2 полки наверху, штанга. Все должно поместиться. Что касается настоящей библиотеки, то для нее у нас предусмотрен стеллаж. Он находится у противоположной стены. Он сделан на заказ по эскизам автора проекта Ольги Куликовской. Очень необычный. Его полки пересекаются друг с другом и образуют такой ромбовидный узор. И в этом есть что-то футуристическое. А бра, как будто выпадающие из стены, этот эффект усиливают. Кстати, модель этого светильника называется «Титаник». И названию этому у производителей есть весьма интересное объяснение. Он словно тонет в стене, как некогда «Титаник» в океанской пучине.
Оформляется шторами с льняной фактурой. Основной материал и канты из смеси хлопка и полиэстера. Точно такие же портьеры при входе на кухню, так что при желании в комнате можно будет уединиться. Ковер с плетением под натуральную циновку и низким ворсом. Гипоаллергенный, сделан из полипропилена. Диваны собираются в угловую композицию. Каркасы у них из массива еловых пород, ножки дубовые, обивка спинок в технике каретная стяжка с вдавленными пуговицами. Стол-трансформер может превращаться из журнального в обеденный. Ламинация под беленый дуб. Для бабушки Кармен Михайловны запланировано кресло «Бержер». В переводе это слово означает «пастушка». Сделано из массива красного дерева махагони. Ну вот у нас оформился такой теплый, уютный, мягкий, классический уголок рядом с камином. И, на мой взгляд, самый яркий предмет здесь – это кресло. Да, кресло «Бержер» для нашей знойной бабушки Кармен Михайловны. В тон ее характеру внутри кресло отделано красным бархатом, снаружи геометрический принт. Форма этого кресла пришла прямиком из эпохи рококо, когда главным качеством мебели считалось именно удобство. Ну да, тогда женщины ходили в таких больших юбках, кринолинах, да, им надо было их где-то разместить. Нужно было как-то удобно устроиться в кресле. Так, ну и классическое у нас по форме не только кресло, да, но и диваны тоже имеют такой классический вид. Обивка у них очень интересная. Обивка у них из натурального льна. Цвета тоже натурального. Но маленький акцент. Мы пустили небольшой кант по краю дивана для того, чтобы завязать интерьер вместе. Сделать какой-то интересный штрих. Диваны имеют одинаковую форму, но по размеру, если я не ошибаюсь, они разные. Да, чтобы сэкономить такое ценное для танцев этой семьи пространство, мы заказали одинаковые по форме диваны, но немного разного размера. Герои у нас подвижные, лишнее место здесь не помешает. Вопрос, смогут ли гости наших героев оставаться здесь на ночь? Нам пришлось отказаться от раскладных диванов, к сожалению, но один человек, как минимум, точно сможет с комфортом устроиться на ночь на этом чудесном диване. На том, что побольше. На то, что побольше. Значит, диваны не раскладываются, с этим придется смириться. А вот стол раскладной. Он увеличивается не только в ширину, но и в высоту. На той высоте, на которой он сейчас, можно с комфортом попить кофе. Если же хочешь пообедать, раскладываешь полноценный обеденный стол. Ну что, попробуем? Давай, попробуем. Чтобы разложить такой стол, не нужно никаких усилий прикладывать. Да, кроме этого, здесь еще прекрасный ящичек внутри для хранения. Можно журналы положить. Да, действительно. Вот так. Ну, вот это уже совсем другое дело. Хорошо. Теперь наши герои смогут устраивать здесь большие шумные застолья. Да, будет очень удобно. В компанию к диванам приставной консольный столик из крашеной ДВП. Легендарное круглое кресло-бол, которое планировали в начале, решили не ставить. Вместо него «Барселона». Стиль – конструктивизм. Автор – немецкий архитектор Людвиг Мис ван дер Роhe. Подушки с чехлами из ярких контрастных тканей. По составу хлопок и полиэстер. Торшер с говорящим названием «Кинг» и, правда, всем своим видом напоминает шахматного короля. Материалы – пластик и ткань. Телевизор с диагональю 117 сантиметров. Седовы любят петь, поэтому DVD-плеер с функцией караоке им пригодится. Картина на стене изображает срез натурального камня, увеличенный в сотни раз.
мы постарались объединить здесь несколько стилей для того, чтобы каждому поколению семьи Седовых было здесь комфортно. Ну и в основе все-таки классика, верно? Да, несмотря на то, что общее впечатление от интерьера классическое, здесь очень много современных деталей. Ну, например? Например, у нас есть камин, вещь абсолютно классическая, но он обшит 3D-панелями, выкрашен в ярко-синий цвет. Вполне себе современный. Да, вполне себе современный. Для молодого поколения у нас есть потрясающий уголок, состоящий из книжного стеллажа ромбовидного и кресла «Барселона». Легендарное кресло «Барселона». Кресло я бы так «Барселона» сказала. просто легенда. В свое время, в 29 году, оно произвело фурор на выставке в Барселоне. В то время дамы все еще ходили в длинных платьях и корсетах, а кресло «Барселона» было минималистично, как будто из другой жизни. Казалось, будто из будущего. Казалось слишком простым, но заняло свое место прочно в нашей жизни. У нас есть еще замечательный выдающийся торшер. Кинг он называется. Да, дизайнер явно вдохновлялся фигурой короля на шахматной доске. Несмотря на классические линии, торшер выполнен из современных материалов. Ну и раз уж мы затронули тему света, нельзя не вспомнить о том, что мы избавили это помещение от люстры. Теперь освещение у нас многоярусное, интересное. Для того, чтобы вмонтировать споты в потолок, нам пришлось даже его немного опустить. Но это не стало минусом, потому что мы смогли поиграть с карнизом. Первый уровень обозначили синим карнизом, второй уровень классическим белым. Есть в нашем интерьере еще одна деталь, которая появилась здесь не просто так, это консоль. Да, эта консоль призвана объединить кухню и гостиную. Когда в этой семье устраиваются пышные празднества в гостиной, очень удобно не просто приносить блюда из кухни, а сервировать их на консоли и после этого ставить на стол. Ну, в конце концов, эту консоль можно использовать еще и как дополнительный фуршетный столик, да? Оль, ну и ты не стала делать глухую дверь из кухни в гостиную, как это было раньше. Теперь она такая воздушная, прозрачная. Да, я не хотела разделять помещение и хотела сохранить визуальный контакт людей, которые находятся на кухне, и тех, которые находятся в гостиной. Но все-таки у нас есть шторки, верно? Да, если мы захотим камерной атмосферы, мы просто закроем шторы. Я думаю, что наши герои смогут оценить этот интерьер по достоинству. Ну, мы надеемся на это. А так это или нет, узнаем сразу после рекламы. Я думаю, каждый найдет здесь свой уголок. Закончили переделку гостиной для большой семьи Седовых. Татьяна, ее сыновья, бабушка Кармен Михайловна, все они стоят сейчас за этой дверью, и каждый из них в новом интерьере сможет найти для себя что-то свое. По крайней мере, мы на это искренне надеемся. Ну что ж, пора открывать. Ну, здравствуйте! Заходите! Проходите, проходите, проходите. Наконец-то мы дома. Скучали по дому? Очень. О, я вижу, вы не с пустыми руками. Это пряники ручной работы. Сами делали? Нет, это вот делала моя подруга, у которой мы, собственно,
часть из нас обитали. А вот это мы делали сами. Так, я смотрю, вы сегодня в полном составе, да, Денис к нам присоединился. Так, мы переделывали вашу гостиную, показывали вам в первый день, что, помните? Да. Панель. Это там была свеча, зажигалочка. Это пламя открытое. Да, и такая панелька из таких конусообразных штучек. И мы очень долго думали, что это такое. Я думаю, что все-таки с освещением как-то должно быть связано. Либо отделка стены, либо что-то со светом. Да. Так. А, Кармен Михайловна, ну вы-то как разлуку с домом пережили? Очень скучали, но выдержали. Выдержали? Мне знаете, что приснилось? Что очень много, так как у нас большая семья, 6 человек, и что настолько вот в комнате продуманного для каждого человека какой-то уголок. Ну, а как вам дверь, которую мы вам установили? Наш любимый цвет. Шикарно. И хорошо, что 2 створки, обе Широкая дверь, мы любим широкую. Ну, давайте тогда распахнем створки и посмотрим, что получилось. Пойдем. Пойдемте. Ура! Ну, заходите. Заходите. Камин. Принимайте работу. Да. Да, мой любимый цвет. Здорово. Сашка, наш любимый цвет синий. Это здорово. И твой красный. Да, Смотри, наши все цвета фотографии наши. Собрали? Да, Все, что нужно? Да. Все. Здорово. Пойдем Это посмотрим, да. что там еще есть. Откроем шкафчик. Это да. Это вот если гости к вам приедут, туда могут свои вещи повесить. Здоровско, здорово. Двери какие. Всего много. Какой огонь завораживающий. Да я вот тут и делаю, это просто мечта, мама. Как Мы будто все вместе даже будем- греет как-то. Жар идет. Так значит, он настоящий. То Да, есть, это биокамин. правда греет, мамочка, ты не замерзнешь теперь никогда. Ура! Ты теперь не будешь мерзнуть, здорово? Да. А вот смотри, главное, какая что он красота. синий, понимаешь, как вот эта отделка. Да. Отделку Вот узнаете? эта деталь, Да, мне очень которая... нравится, очень нравится. Вот это и есть та тайна, но, по-моему, мы с тобой предполагали камин. Да. Кармен Михайловна, а вот это кресло для вас. Потолок. И главное, как много... Это мой трон. Это ваш трон, верно? Да, ты главное сиди, ничего не делай. А смотри, сделано, как будто книжки там в шкафу. Да. Вы Ну, сюда так сможете и посуду будет, поставить так, свою да. многочисленную, а все будут думать, Да, что очень книги. хорошо, действительно. Ну А да. ты смотри, какая дверь на Да кухню. я еще вообще не успела ничего рассмотреть. Ты смотри, какая дверь. Вот И это слава да. богу, не сделали Вот это ее угодить. уже. И, Красота. ну, такие Да, да, да. сдвигаются, да. Вот Легко. можете готовить на кухне. Главное, запах что нет люстры. Это моя навязчивая идея. Чтобы наши высокие друзья, которые очень высокого роста, не задевали ничего. И все в Такое кремовом таком освещение цвете. угодили Вот тоже. теперь, Всё. да. Свободное пространство. И очень много разного света. Вот по периметру, да, вот эти, как их назвать, торшерчики, абажурчики, очень симпатичные. Микрофон! Пойдем посмотрим. Пройдемте. Так, вся семья идет к просмотру нашего любимого члена семьи. Это микрофон. Вот, и мы будем петь every day. Да. Потрясающе. И вот так вот специально, да, сделана такая ниша. Она как бы увеличивает, да, пространство, и да, она такая загадочная. Вот стул у вас, видите? Стол. Да, вот стол. да? Я вижу, что он двойной. Ну, двойной. Да, он Да. как минимум раскладывается вдвое. Тяните столешницу наверх. Раз. Теперь в сторону. Вот так. А теперь откидываете половинку. Ну, вообще. Вуаля. Вообще. Вот это да! Это да. Это последнее изобретение врача. И главное, Оля, я хотела спросить про стулья, да? А получается, что оба дивана и вот эта прелесть, да, они могут заменить Всё это вокруг, всё. да. Да, Всё, можете если не рассесться. 20 человек, а 10, то вполне. Сказку для бабушки мы точно получили абсолютно. А вы этого хотели? А мы этого хотели. Вот. И получили цвета, которые каждый любит. Вот каждый Это из нас. фантастика. Мой любимый красный, Денис синий, вот, и мама тоже синий любит. И Саша. Да. Ну, я и красивый. Шикарное кресло для бабушки. Для мамы. В углу.
Кармен Михайловна, ну как вам там? Хорошо, удобно? Ой, так удобно. Себя чувствуешь на 20 лет моложе в нем. Ну, вообще, как вам идея с камином? Мне очень Да, понравилось. когда смотришь на огонь, много разных воспоминаний. Да, очень красиво. Мы огненные люди, вот с Димой, по крайней мере. То есть Димка стрелец, я лев. Мы любим огонек. Я вот когда на дачу режу редко-редко, я всегда там зажигаю костер, развожу костер. И я рада, что современные технологии позволяют без вытяжки и без этих всех наворотов, да, и проблем устроить себе такое счастье. Да. Поэтому вот мне очень угодили, конечно, с огнем. И по цветам, и по всему. Вот эту дверь, я говорю, мне больше всего понравилось на кухне. И есть стимул сделать ремонт на кухне, Да. чего мы давно хотим сделать. Обязательно, И да. теперь мы видим Следующий его шаг. в сине-красных тонах. Да? Да. И мне очень нравится, что мебель не по периметру комнаты, а именно сдвинута к центру. Мне это очень всегда нравилось, потому что это создает определенный уют. Сашуль, тебе как? Да, мне тоже все нравится. Мой любимый цвет синий и красный я очень люблю. Два моих любимых цвета. Фантастика. А вот если бы каждый из вас постарался в этом интерьере выбрать что-то свое, что-то для себя. Ну, Кармен Михайловна, ваш выбор мы знаем, это кресло, Мне да? больше всего вот эти люстры в индийском стиле понравились. Не знаю почему, но они немного не вписываются, да? Вот. Ну, как-то по-хулигански так, правда. Но мне нравятся две детали особенно. Это камин, конечно же, и вот это волшебное кресло. Вот мне кажется, я умещусь сюда с ногами, и рядом с мамочкой я там ласково посижу. Ну и мне очень понравилось, конечно, что открытый огонь, камин, действительно, это фишечка. Мы вот сами бы точно вот этого не сделали. Никогда в жизни не додумали. Огромное спасибо дизайнеру вот именно за камин. Спасибо за ее фантазию, любовь, и что она поняла эту огромную семью и каждому понемножку угодила. Угодила реально. Поскольку у вас большие планы, переделка в этом доме будет продолжаться, верно? Позвольте вручить вам вот такой набор от английской марки Dulux. Он называется Let's Color. В него входит 10 литров краски того цвета и того состава, который вы сами выберете. Приглашение на мастер-класс, на котором вас научат работать с цветом. И вот такой ежегодный журнал. Всю информацию о самых модных цветах вы найдете в нем. Спасибо. Да, если у вас будет желание продвинуться в этом вопросе, у вас теперь есть такая возможность. Ура! Спасибо. Спасибо большое. Ну и подарок от нашего партнера компании «Века». Это сертификат на установку еще одного окна в вашей квартире. Профиль «Века» отличается надежностью, качеством и сохранит тепло и тишину в вашем доме. Прекрасно. Спасибо огромное. И подарок от нашего партнера компании «Софья», производителя дверей и межкомнатных перегородок. Продукция компании «Софья» уже установлена в вашей квартире, а по этому сертификату на 30 тысяч рублей вы сможете поменять и другие двери. Пригодится? Спасибо, да, конечно. Обязательно воспользуемся. И, наконец, подарок от немецкой фирмы Thomas. Это новая модель пылесоса. Называется Thomas Twin XT. 3D-пылесос, потому что чистит, моет и воздух в квартире увлажняет. Аквабокс, фильтр усовершенствованный, очень легко промывается. Но еще много других полезных функций. Ну вообще, задарили нас. Спасибо огромное. У нас всегда теперь будет чисто. Спасибо вам большое. Обрати внимание, сделано в Германии. Das ist Thomas.